Ну, привет всем хорошим людям! Добро пожаловать в серию с продолжением нашего эвакуатора. Сегодня мы начнем доводить все мелочевки. Надеюсь, в этой серии мы уже снимем и проварим нашу площадку изнутри. Это нам нужно сделать. Проварить и усилить, косынки врезать там, где слабые места. Вот это нужно в этой серии сделать. Ну а пока что мы будем подготавливаться к тому, чтобы переворачивать и снимать нашу площадку. Как и что это будет выглядеть, я пока не знаю. Но у нас есть кран, у нас есть площадка, и каким-то образом нужно это все сделать. Каким, пока я не представляю, но будем решать проблемы по мере их поступления. Вам я желаю приятного просмотра, огромная всем благодарность за поддержку. Если есть у вас желание поддержать нас на Бусти, то переходите по ссылке в описании, будете получать доступ к контенту без рекламы и одновременно будете знать, что у нас происходит здесь в гараже. Каждые 2-3 дня я выкладываю, чем мы здесь занимаемся. Так что переходите по ссылкам, поддерживайте, ну и присаживайтесь поудобнее, мы начинаем. На этой стороне нам нужно спилить вот этот маленький кусочек, чтобы у нас выровнялась плоскость. А с той стороны нужно пройти по всей длине. Именно этим я сейчас займусь. Закупил я 10 кругов на болгарку, надеюсь, нам хватит. Это требует работы сноровки определенной. Если спешишь, то срезается круг моментально. Если не спешишь, то просто тратишь на это уйму времени. Так что баланс во всем, как обычно, необходим, и здесь в том числе. Сейчас пробуем отпиливать. Миллион тысяч комментариев было о том, что профиль, когда мы сваривали площадку, нужно было просто перевернуть. Но я хотел именно эстетический вид такого вот, знаете, окончания платформы именно в букве «П». То есть туда заподлицо поставить фонарики. Ну вот такая у меня была в голове мысль. Именно с этой мыслью я шел к постройке этого эвакуатора. Ну вот почему-то так. Только так я рассматривал вариант, то есть у нас площадка должна была заканчиваться буквой «П» наружу. Сейчас наношу вторую сторону, ее тоже отпилю, и площадка уже приобретет окончательный вид, такой законченный уже более. Все, пропилил я эту оставшуюся нашу планку. Совсем другое дело. Также торцанул сзади, привел в порядок вот эти кончики, как бы их подзакруглил. Все-таки так выглядит покрасивее. Да, аккуратней, так и завершеннее, можно так сказать. Здесь сделал то же самое. Все, сейчас нужно будет еще подкрутить крыло. Вот здесь 2 болтика установить, и в принципе на сегодня все. Пришлось повозиться. Для вас распил прошел в секунду, в 5 секунд, а для меня это заняло порядка, часа, наверное, эту пилил. Очень медленно идет. Забыл сегодня камеру с утра. Вот после обеда взял и хочу похвастаться, что я здесь начудил. Во-первых, приварил крюки, вот такие крюки, покупал на Озоне, крюк приварной называется. Также здесь зашил, вот не хватало кусочков нам, как раз идеально просто нам хватило металла на всю эту поверхность, и у нас не осталось практически вообще. Вот, 2 крюка с той стороны и с той стороны тоже. Все сделано, все приварено. Эти крюки будем использовать, чтобы цеплять здесь. А в этой части будем делать тоже какие-то механизмы. Сейчас взял газелевскую стремянку в магазине. Попробую примерить. Может быть получится. Сейчас все покажу. Также изготовил лючок для бензобака. Вот так он будет открываться на бабашке. Все просто, надежно. Чик, открыли. Пожалуйста. То есть бак, доступ есть. И померить топливо можно, и заправиться. Заправились, закрыли, барашку закрутили. Ну, такой, как бы простой способ лючка, но
Вы сами знаете, простота — это всегда надежно. Вот так. Все четко. Сейчас взял сверло вот такое, видите, корончатое. И попробую просверлить, установить одно из креплений. Сейчас покажу. Что я хочу сделать? Хочу вот так вставить стремянку, снизу поставить вот такие уши. Это стремянка «Газель». И у нас будет вот так вот выниматься эта стремянка сюда. А снизу она будет держаться за поперечный профиль. Вот так вот. Все это нужно будет сверлить, да. Это, конечно, такое себе задание будет. Но, тем не менее, будет хороший результат. Мне кажется, это достаточно крепкое крепление, с помощью которого можно будет и крепить и крюки, и что угодно. Вот. Вот столько оно будет доставаться примерно. Ну, как раз для крепления крюка идеально, где-то 5 сантиметров. Блин, там муха, а? Сломалась моя коронка. На первом же отверстии. Это плохой знак. Возможно, я что-то делаю не так. Как обычно, стремянка, вот. Я что-то не подумал, блин. Рассверлил эти отверстия, а нам-то нужно вот этот вот. Нужно напильником теперь. Сломалось мое сверло, друзья. В общем, не нравится мне это, не нравится. Такие проушины, наверное, я не буду делать. Почему? Объясню вам. Потому что под нагрузкой будет она согибаться, эта скоба, и потом она перестанет туда заходить. Возможно, все-таки я закажу приварные такие проушины, именно профессиональные, которые будут лежать на трале, и ты просто берешь за проушину, зацепился, и все. Наверное, так будет правильное решение. Что-то экономить, но здесь я немного экономлю, но небольшую сумму. Вот, поэтому, наверное, не буду я делать такую схему, потому что я здесь вымучаюсь все это сверлить, во-первых, а во-вторых, не факт, что это будет эффективно работать. Поэтому пока что, наверное, не будем это делать. Это мы сможем потом сделать. Вот. Наша задача будет в ближайшее время это открутить площадку, ее перевернуть, проварить изнутри и покрасить изнутри нижнюю ее часть. Как мы это будем делать? Ну, наверное, с помощью крана. Завтра приедет Дима, послезавтра, и мы будем уже пробовать это делать. Я пока что один, Юра тоже в рейсе, и одному, конечно, это не сделать, потому что это опасная ситуация может возникнуть. Тем более нужен профессиональный крановщик, вот, чтобы это все делать, но будем пробовать справляться. Начинаю откручивать нашу платформу, чтобы ее демонтировать, переворачивать и обваривать изнутри. И как хорошо, что мы сделали вот эти люки, потому что это правильное решение. Сейчас вот мне нужно открутить площадку, и единственный способ добраться туда — это только через люки. Поэтому сейчас откручиваем люк и будем пробовать. Некоторые болты я уже открутил, примерно половину. Вот, а остальное нужно еще откручивать. Вот видите, у нас теперь есть доступ к нашим гайкам. И к этим тоже, пожалуйста, крути, и все, никаких проблем. А залезть снизу — это совсем другая история. Доброе утро, друзья. Ну что, запустил Volvo. Запустилась на удивление хорошо. Прям чуть-чуть покрутил и запустилась. Вот, сейчас спускаю колеса передние и будем выезжать. Она накачивает воздух. Дымность порядка 150 грет по шкале Тумберг. Вот, но сейчас спустим колесики и будем выезжать. И Дима уже тоже вот-вот подъедет. Так что движение будет, снимаем площадку
Также нам еще нужно запустить мазурика нашего. Чуть-чуть выехали, сейчас накачаем колеса, поднимем подвеску, и я думаю, можно будет выезжать полностью. У нас возникла маленькая проблема, разулось колесо. Я почему-то не ожидал такого. Сейчас попробуем одеть по вашей системе, как вы нам советовали, быстрым стартом. Если удастся, будет прям супер. Газовая горелка замерзла, все обстоятельства против нас. Перчатка тоже не хочет загораться. Пусть, ладно, пойду за быстрым стартом. Так. Что, быстрый старт? Я не знаю, никогда этого не делал, так что, Дима, ты прячься с друзьями в кусты, а я сейчас буду пробовать. Готов? Всегда готов. Жуть, но сработало. Или не? Сработало, накачивай. Что-то дымит там внутри. Блин, компрессор иди включи, срочно. Розетку. Прикинь, какая силища здесь. Эта площадка подскочила, по-моему. Там на камеру не было видно, я рядом стоял вот так, Вольво вся. Ну, вроде накачалась. Но быстрый старт это совсем другое дело. Это, блин, не бензин этот, который не горит. Так, надо факел потушить. Интересно, факел от какого слова произошел? Следующий на очереди наш мегапроект МАЗ. Сейчас попробуем, как он запустится в минус 10. Аккумуляторы у нас не супер для такой машины. Ну, посмотрим. Вот. Так. Варчик открывался. Чтобы не было эффекта сиплого, нужно сделать вот так. Вот так. И надо нам в гидроусилителе проверить масло. Потому что после того, как я сделал здесь гидрач, я еще не запускал его и не доливал масло. Надо проверить. 17. Доливаем маслица в гидрач. И сейчас будем запускать, пробовать мотор. Я не знаю, конечно, хотелось бы его запустить и еще долить, блин. Так, ну пробуем, давай, Мазуркевич. Делайте ваши ставки, друзья, запустится этот аппарат или нет. Как вы помните, друзья, в предыдущей серии мы полностью обслужили наш МАЗик. И теперь я уверен, что он запустится. Чтобы быть уверенным в автомобиле, нужно вовремя всегда проходить техническое обслуживание. А если вы хотите сэкономить на прохождении техобслуживания, заходите на сайт autospot.ru. Причем неважно, какой у вас автомобиль. Старенький японец или новенький китаец. Цены есть на все авто. Зайдя на Автоспот, я был сильно удивлен, что разница может составлять даже 10 тысяч рублей на точно такие же работы. А это, как вы понимаете, немало. Поэтому, если у вас подходит время пройти очередное ТО, всегда смотрите цены и скидки на Автоспот. На этом бесплатном сайте вам нужно всего лишь выбрать свой автомобиль и какое ТО планируется. Далее появится карта с ценами и расположением сервисов.
Причем тут все предложения от официальных дилеров и от проверенных сервисов. Поэтому с гарантией у вас будет полный порядок. Выбираем подходящий для вас вариант и записываемся в 2 клика, чтобы зафиксировать за собой скидку. Ссылку на автоспот я оставил в описании, а для того, чтобы скидки всегда были под рукой, можно скачать и мобильное приложение Автоспот, которое полностью повторяет функционал сайта. Переходите по ссылке в описании и пользуйтесь. Тяжело ему в морозик. Тяжело. Но давление есть, пусть работает. Ой, а где Магирус? Дымность порядка 200 грет по шкале Тумбер. Минус 10, ну где-то сейчас может уже минус 8. Но ночью было где-то 11 примерно. Ну вот запустился. Прям не с полтыка, тяжеленько, но запустился, самое главное. Попробуем включить ком аккуратненько, потому что масло очень намерзшее. Включился без 3-й передачи, не рычал, ничего. Странно. Он на холодную всегда хорошо включается. У нас в гараже Custom Truck топливо, как всегда, на вес золота. Все грузовики огромные, топлива потребляют много, баки большие. Поэтому, чтобы что-то заправить, сначала нужно откуда-то слить. В этот раз страдает Зиломан. Стоит бедолага. Надо, наверное, его продавать. Наверное. Воздух и будем выезжать, выставлять Volvo под снятие площадки. Право руль. Равняй! Прямо! Стоп! Ворочай вправо! Резко вправо! Красиво смотрится, в принципе, в зеркалах хорошо все видно. Но и так, не такой он огромный. Мне кажется, очень получилось симметричное. Но это было ответственное задание. И сейчас вот я впервые сам вижу визуально, как это смотрится. По-моему, классно. Ну все, пробуем снимать слаб.
нас возникла проблема, почему-то МАЗ не снимается с передних лап. И для нас, как для крановщиков с опытом, это вообще непонятная ситуация. Задние лапы все ходит четко, а перед вообще не работает. То есть чуть-чуть поднялся он и все, стал мертвым грузом. Сейчас попробуем постучать по гидрозамкам, может быть поможет. Но либо будем греть, я не знаю, шланги дергаются, а сама лапа не хочет. Наверное, стучать по ним не очень хорошая идея. Масло в норме. Все плавает без проблем. Друзья, целый час нам понадобилось на то, чтобы кран начал работать. Какие-то непонятные глюки. Мы уже разобрали сзади мы уже разобрали и крышку, где сам основной распределитель. Стучали молоточком, вот постучали, тух, так резкий удар и начал работать. Что за хрень, непонятно. Ну, видимо, подмерз. Только такое я могу найти объяснение. Но вообще вот недостаток этого крана, что вот ничего не работает, ты бегаешь вокруг и не знаешь, в чем причина. А зилокран на механике сейчас бы Брыни все сделал бы. Поэтому ладно, сейчас мы его выгоним на солнышко, он погреется, и я думаю, все будет нормально. Задняя через третью. А где? Сеть передачи через третью. Как где? Куда свалить? А табличка есть? Надо идти. Вот это первое. Да, с этой кулисы это вообще передачу выключил, уже нейтралка, сцепление отпускать. Пошел вперед. Ой, блин. Ну, что, надо его чуть-чуть еще назад, я думаю, да? Как ты думаешь, Дим? Надо назад. Или Вольво вперед. Или наоборот, нам будет удобно, вот так подняли его, туда завели длинной стрелой. Лучше на Вольво подъедем. Не, на Вольво тоже воздух, пока мы накачаем, лучше на кране назад сдать. Давай назад чуть-чуть сдам. Гидрач, кстати, работает вроде бы пока что хорошо. Температура 80 уже нагрелся. Все, я думаю, можно раскладываться и цеплять нашу площадку. И, кстати, вы, друзья, сегодня свидетели первой работы на нашем МАЗе. Она, правда, идет не очень гладко, но первый блин всегда комом. Но надеемся, что это были самые минимальные неприятности, с которыми мы столкнулись. Но сейчас разложимся, я думаю, маслица прогрелась уже и будет все четче работать.
делать? Как его вынимать? А? Хьюстон, у нас проблема может быть. Видишь, все такое, а что? Нужно наварить сверху штуки. Видишь, вот так вот должно быть. Мама. Теперь я понимаю, почему в зимнее время кран стоит гораздо дороже. Блин, мы чуть выдрали этот чопик, фиксирующий палец. А то я вечно все вещи называю моими именами. Все, выставляемся. Кран, кстати, вот в этом положении работал, запомни. Давай сначала эти. Ну что, горизонт? Конечно, нет. А почему? Не знаю. Надо перед выше, да? Конечно. Ты горизонт выставляй по забору. Он же горизонтально. Да, по забору все идеально точно. Я как опытный крановщик, да, сначала опустил крюк, а потом вспомнил, что нам нужно паук одеть. Ну, короче, надо теперь поднимать крюк. Ну, сейчас запустим, возьмем, посмотрим, как нам тут правильнее зацепиться, чалки какие-то. Будем пробовать поднимать. Заодно проверим крюки. Ой, друзья, ноги трясутся, руки трясутся, но надо пробовать как-то. На этом кране работать страшнее. На Зила кране я как-то спокойнее, блин, он не такой огромный. Этот громадина, стрела когда поднимается, уже страшно. Бляха, нельзя под стрелой стоять. Вот, так что сейчас будем пробовать поднимать и надеюсь, что пройдет все это без приключений. Давай перецепим. Не, давай уже поднимать. Я думаю, надо туда чуть-чуть стрелу вперед. А? Стрелу вперед, а крюк выше. Нет, не поднимай. Стой, подожди, остановись. Это какая-то фигня происходит, друзья, но у нас опыта не хватает, видимо. Потому что там зацепили покороче чалку. Нужны обязательно идеальные ровные чалки. Притом задняя часть у нас получается тяжелее гораздо, я так понимаю.
кажется, если мы опустим на низ, она не выдержит вот эти вот наши прихваты все. Вот многие из вас писали миллиард комментариев, что нужно сюда поставить гидромотор. А что нужно поставить, чтобы этот чопик вылазило? Какой механизм? Чтобы сидел здесь робот и вынимал этот чопик, потом включал гидромотор, да? Это все очень сложно и не нужно. Вот, смотрите. Советские инженеры все продумали. Мы телескоп выдвигаем для того, чтобы нам перевернуть площадку вверх ногами. Переворачивать будем через вот так вот, чтобы сразу этой частью площадка попала в заднюю часть гаража. Нам это важно. Мне кажется, сейчас с блоком с этим возникнут нюансы, нет? Нет, ты смотри, чтобы они не перепутали. Вот они уже хотят. Тише, тише. Лишних движений здесь нельзя. Вот так. Наверное, еще на метр. Ну, хватит. Сейчас дочу. Есть. Вот так, да? Наверное, да. Какой механизм придумайте, друзья, чтобы задвигал и сдвигал чопик? Потому что с грузом никакой гидромотор не удержит ее от вот этого движения. Груз поднял, и он стрела на место, а чопик удержит. Все, поднимай. Наверное, высоковато.
поверни чуть-чуть. Друзья, это выглядит очень страшно. Такое вы можете увидеть, наверное, только на нашем канале. Это наверняка камера не передает, но это выглядит очень страшно. Но сейчас вот буду поднимать ее и переводить сюда. Вот так вот мы выставим и будем ложить. Вот такая у нас задача. Возможно, я опять что-то у себя в голове придумал необычное, но, наверное, так.
Теперь я понимаю, что такое мокрая пятая точка, потому что когда это все лежит вверху, когда тебе нужно вот, чтобы перевернуть эту площадку, одновременно поднимать стрелу, потом нужно опускать крюк и поворачивать платформу. То есть, ну, это вообще 3 рычагами чуть ли не одновременно. Ну, по чуть-чуть, наверное, опытные профессионалы могут сразу 3, но по чуть-чуть у меня получилось. Ну, теперь ее нужно задвинуть туда вовнутрь, чтобы у нас, пока солнечная погода, чтобы у нас была возможность ее доварить, покрасить нижнюю часть, и все будет готово. Но как мы это будем делать, я пока не знаю. Ну, как бы есть мысли потихоньку ее задвигать туда. Посмотрим. Поехали!
Вот ролик не крутится. Надо сделать его. Ой, у меня такое чувство, что я сейчас сознание потеряю. Подтяни еще грузовым. Нифига, надо перецеп. Опускай. Попробуй ее молчать. Видишь его? Даже длинновато. Друзья, долгие мучения нас привели к тому, что мы перецепили вот так вот нашу площадку и как манипулятором будем сейчас задвигать вовнутрь в гараж. Вот это тот момент, когда телескоп прям спас бы всю ситуацию, но у нас, к сожалению, его нету, поэтому будем сейчас пробовать вручную. Но мы уже чуть-чуть попробовали, она идет. И это радует. Телескопируем. В один прекрасный момент может МАЗ перевернуться. Но будем надеяться на удачу. У нас там вот, по-моему, с тросами. Ничего страшного.
Поправим. Ну, правильно, трос же и меняется, понял? Правильно, ну уже ни хера тут не поправим. Тут уже косяк. Заживало? Да. А, потому что выдвинул стрелу телескопом. Как он там прошел, я не помню. Ну ладно, в принципе он сейчас, я смотрю. А у нас трос что происходит? Затягивается, да? Да, трос затягивается обратно. Надо вот так вот его подержать, вот и все нормально. Никогда не думал, что он такой тяжеленный. Так, поехали дальше. Наверное, поднимать надо, да? Он там лег на доске. Надо приподнять чуть-чуть. Да. Сейчас переподниму. Сейчас подам крюк и приподниму стрелу. Что-то, друзья, силы меня покидают. Я уже, наверное, раз 80 сегодня поднялся и спустился с крана. То есть надо лестницу сделать. Нет, нам нужен профессиональный стропольщик. Там просто трос уже заживало, мы как поднимаем, видишь? Последний метод. Раз, два, Пойдем. А, мы там уже уперлись. Я держу ломом, он обратно едет. Сейчас я подниму. Все, развязываем нашу конструкцию. Все у нас получилось. Сейчас по уровню выставили переднюю часть площадки, а заднюю часть я потом донкратиками аккуратно выставлю именно как нам надо. И только после этого мы начнем дальше проваривать эту площадку. Вымучились мы просто на нет. Куда ты падаешь? Уже камера падает. Же я падаю. Да, вымучились до, ну просто до невозможного, но главное, что есть результат. Теперь можно со спокойным душой и сердцем отдохнуть. Вот. Сейчас только единственное, сложим кран, все поставим и отправимся домой. Все. Ну что ж, приловчился, и уже передачки, в принципе, ну, нормально, можно включать, просто привыкнуть. Чуть-чуть правее двинемся, но он тяжелющий. Чувствуешь, Дим, как его вот так вот все? Тон 15. Он, конечно, тяжелющий.
Вот так вот первое. Опа, накатик назад и заднюю ему. Зеркала нету справа. Можешь прижиматься. Что я хочу сказать? Кран сегодня нас очень выручил. Именно для этого он, как бы, и, скажем так, приобретался, чтобы нас выручать. Да, чуть запустили мы его сегодня, но он и стоял 2 месяца, может даже и больше. Фух, не, какой месяц где-то он стоял. Друзья, на сегодня это все. Огромное вам спасибо, что были с нами. Серия чуть подзатянулась. Обязательно поделитесь вашим мнением, стоит ли делать такие большие серии. Но в любом случае, вам огромное спасибо за просмотр. Не забывайте подписываться, чтобы не пропустить следующие серии. Я же постараюсь радовать вас интересными сериями. И, конечно же, новыми проектами. ЗИЛ уже скоро. Надо чуть-чуть нам еще подождать, и все будет. Все, только хороших людей на жизненном пути. Всех благ и всего самого наилучшего. Всем пока.